Ну, еще вам, ребятки, на заметку один класснючий рецепт от вашего брата НО, который работает как для деток, так и для взрослых в осенне-весенние периоды. Если у вас появился кашель, либо бронхит, либо вы чуть подпростудили горлышко, вот вам хороший рецепт, который работает великолепно и очень быстро поможет вам встать на ноги и продолжать вашу веселую повседневную жизнь. Значит, следующие ингредиенты, которые мы употребляем в этом, так сказать, эликсире по избавлению от кашля и всевозможных бронхитов. Берем 250 грамм молока, 1 чайная ложечка сливочного масла, 1 чайная ложечка меда, 0,25 чайной ложечки пищевой соды, 0,25, то есть 1/4, и 1 желток. Обязательно из яйца домашней курицы. Что мы делаем? Вскипятим молоко, дадим ему настояться где-то градусов до 60. Значит, затем мы туда добавляем 1 чайную ложку сливочного масла и 0,25 чайной ложки соды. Все это размешиваем и даем еще постоять, чтобы эта наша смесь остыла градусов до 40. После этого мы туда кладем 1 чайную ложку меда и 1 взбитый желток, чтобы он не свернулся. Все это хорошо размешиваем и небольшими глотками в течение 10-15 минут употребляем. Значит, пьем это лекарство в течение 5 дней. Облегчение почувствуете, я думаю, уже после первого-второго употребления. Ну и, конечно, как я всегда говорю, приобретайте мою волшебную пасту ЗАВ, которая вам подарит только счастье и здоровье, и эликсир здоровья для деток и взрослых. Обнимаю, мои хорошие. Пользуйтесь, подписывайтесь, будьте со мной, берегите себя. Хау-мау. Хорошего дня. Ваш брат Ной.